синий бор, а над бором, над безмолвием дремотных полян, белой лебедью с белым узором, волокнистый поднялся туман. Серебристую лунную ретушь с позолотою стершихся слов, всю архаику, всю эту ветошь он смахнул, словно дождь с облаков. Он прошел над цветающим садом, над цветущим, и неуследим удивился, что оба мы рядом, что проснулись. А может, мы спим? Тихий дождик, похожий на шорох, этой ночью шагал по лесам. Я почувствовал майскую пору, прикоснувшись к твоим волосам. А за окнами пена сирени, вишни пахнут под талым снежком. Это жизнь или беглые тени? Это сон или память о нем? Я не знаю, мне хочется эту ветку белую в шапку воткнуть, как бывало, и с ветром по свету, за весной по следам ее в путь, чтобы где-то далеко отсюда эта белая ветка весны мне напомнила майское чудо. Нас двоих по весне, наши сны.